Игрушка изображает старинное ремесло. Были люди, ходили с большой пилой и резали доски из бревна. И они ходили по ну по хуторам и производили доску. И профессия это называлась дрочус И у меня есть много игрушки, которая найдена в раскопках. Вот это найдено прямо тут, в раскопках, когда строили вот этот дворец. И она вот так вот. И эта игрушка есть на картине Питера Брейгеля, а потому что из Фламандии она происходит. Белькелис, волчок вроде бы. А вот эта игрушка происходит из Италии, из Франции. Она называется Бандалор. Потом ее назвали как? Йо-йо! Ну, а вот она происходит и из Ренессанса. Это Бандалор. А вот эти я на русском не знаю. На литовском На литовском брузгулис, потому что он бр-бр делает вот. А вот эта игрушка называется сукини или крутилка. Это надо, тоже средневековная, надо крутить вдвоем. Подготовились. Раз, два, три. Идем, идем, идем. Кто не идет, кто не... Идем, идем. Быстрее, быстрее, быстрее. Ну вот, лучше пальчики. У, у нее короче было. Лучше пальчики, лучше качиха. Подготовились. Раз, два, три. Украина, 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 Украина. Но... В Литве она используется даже в ту неделю, когда нельзя звонить в колокола перед Пасхой. Тогда ее использовали в некоторых местностях, чтобы сообщить, что время идти в костел на молитву. Вот эта средневековная игрушка. Ночные сторожа ходили. И тогда люди знают, что в городе все нормально. Ночной сторож прошел, а потом охотники используют это, чтобы отпугивать людей в стороны, где стоят стрельцы.